У нас появились новые судовладельцы. Вот. Виталик, два слова о предстоящем приключении. Какие у тебя интуитивные эти? Все будет хорошо. Все будет хорошо. Вот так. Вау. Костя, ты разобрался с Геннакером? Да, пока да. Ты на победу нацелен? Конечно, я даже внес залог. А ты даже внес залог за победу. Я про это еще ничего не слышал. Надо пойти к судьям узнать, сколько стоит нынче победа. 100 гривен с человека. Всего 100 гривен с 100 человека? гривен с человека. А, поэтому ты заявил экипаж 100 человек. 3. Удачи тебе, дорогой. А вот, пожалуй, самый заряженный Вот это да, это самый заряд. Самый заряженный экипаж на победу. Вы посмотрите, они гнут мачты, рвут веревки, одевают трапеции. Еще до конца, Саня. Ставят музыку соответствующую, мотивирующую. Мальчишки, я вам желаю сегодня удачи. Спасибо. Спасибо. Приятного ветра и победы. Водохранилище зовет.